Добрый день! Вы на канале «Заработок в интернете для новичков». В этом видео я хочу рассказать вам, как заработать 20% чистого профита на сайте Shara Today. Я уже делал видео об этом сайте, вот оно есть на моем канале, я оставлю на него ссылку. В этом проекте есть возможностей много для заработка, как без вложений, так и возможности инвестировать под хорошие проценты, но в данном видео я расскажу вам об очереди пятисоточка, которая дает возможность заработать нам 20% профита за одни сутки. Значит, с момента записи предыдущего видео дизайн Шары изменился буквально несколько дней назад. Сейчас сайт выглядит вот таким образом. Ссылка на этот сайт будет под этим видео. Здесь вы можете зарегистрироваться. Вот вверху кнопочка «Регистрация». После этого вы можете нажать либо «Начать сейчас», либо сразу перейти к очереди пятисоточек. Вот здесь вот есть баннер. Он нас оповещает о том, что очередь плюс 20%. Вот такой джекпот на данный момент. И можем нажать «Перейти». Значит, перейдем на эту страницу. Я уже зашел, значит, в свой аккаунт. Вот так выглядит эта страница. Здесь для того, чтобы нам инвестировать, нужно сделать следующие действия. Для начала пополнить баланс для покупок. Вот он вот здесь находится. Здесь баланс на выплаты. Мы можем, если у нас есть баланс на выплаты, обменять, вот здесь нажав вот эту кнопочку, и получить плюс 1,5%. Значит, если у нас здесь нет, мы нажимаем либо вот здесь плюсик, либо вот здесь в профиле «Пополнить». И здесь выбираем удобную платежную систему, вводим необходимую сумму, нажимаем «Оплатить покупку» и следуем инструкциям. После того, как наш счет для покупок будет пополнен, мы возвращаемся в пятисоточку. Здесь, чтобы пополнить баланс очереди и начать нам в этой очереди участвовать, нужно вот здесь ввести сумму и нажать «Пополнить». После этого наш баланс очереди вот здесь будет пополнен. И с этого баланса мы уже сможем делать вклад в очередь. Значит, как вы видите, сейчас у меня на балансе 120 рублей, потому что очередь стартовала буквально вчера, 8 июня. И, соответственно, больше вложить участники не могут, потому что есть лимиты. Значит, что касается правил, вы можете здесь с ними подробно ознакомиться. Значит, здесь маркетинг такой, что 20% за круг. Круг может проходить несколько часов, а может быть несколько секунд. Все зависит от того, когда вы вложились. Значит, соответственно, на первых кругах риск практически отсутствует. И поэтому, чем раньше вы зайдете, тем больше шансов у вас заработать без риска. Потому что лимиты увеличиваются каждый день. Как я уже сказал, первый день 100 рублей. Второй день 72 вклада можно, третий 65 и так далее. До какого дня дойдет и где очередь остановится, естественно, никто не знает. В этом и состоит основной риск. Поэтому, когда участвуете в этой очереди, помните, что это занятие рискованное и тут главное не заиграться. Значит, в 22:00 игра ставится на паузу и продолжается в 10 следующего дня. Вот. Ну и здесь также расписано, что джекпот будет пополняться на 1% от каждого вклада в очереди. Значит, 2 пойдет в страховой фонд частичной компенсации. И здесь по поводу джекпота и когда заканчивается игра. Игра закончится, когда заберут джекпот. Значит, теперь, чтобы вам начать в этой очереди участвовать, как я сказал, вы пополнили баланс очереди. Вот здесь вам нужно ввести сумму и нажать «Создать вклад». Естественно, сейчас вот очередь не работает, потому что сейчас еще утро, но как только она будет работать, вы можете сделать вклад. Я сейчас не могу, как вы видите, мне доступно сделать вкладов 0 штук, сейчас вкладов в работе также 0, потому что она стартовала только вчера, как вы видели, в первый день вклад всего 100 рублей, и я уже прошел очередь, поэтому у меня здесь 120 рублей. Сегодня, как только администратор обновит лимиты, он делает это в какое-то время рандомное, мы просто заходим сюда, проверяем, да, появилась возможность сделать новый вклад, заходим, инвестируем, значит, через 500 секунд можем сделать еще один вклад. Соответственно, наша задача заходить пораньше и делать вклад. Чем раньше мы заходим, тем больше шансов у нас получить профит. Значит, вы можете заходить уже сейчас, потому что вы в ней еще не участвовали, соответственно, ваши лимиты, у вас будет пока один вклад, если вы зайдете сегодня до обновления лимитов. Если зайдете позже, у вас уже будет 2 вклада по 70 рублей, как и было указано в правилах. То есть ничего сложного здесь нет. После того, как
ваша очередь подойдет. Здесь, в отличие, например, если кто-то участвовал в веселых рыбаках в рыбной ферме или Кашмарин порт, здесь заполнение не требуется, здесь участники получают за счет вкладов следующих. То есть я сделал вклад, как только моя очередь подходит, люди пополняют, я получаю профит, он на мой баланс переводится, и с этого баланса я могу вот здесь вот вывести, нажать, например, вот так, ввести сумму, и мне показывается, здесь, как вы видите, штраф 10%, какую сумму я получу. Я нажимаю вывести, и эти деньги переводятся на баланс для выплат. Здесь я могу нажать либо вот этот минус, либо зайти в профили, вывести. Здесь выбрать удобную платежную систему, указать сумму и вывести на свой кошелек. То есть никаких проблем нет. Сайт этот работает уже, вот мы можем посмотреть, 438 дней, и пользователей больше уже 113 тысяч. Поэтому проект надежный и можно в него вкладывать. Значит, что касается очереди еще, вы можете, как я уже сказал, ознакомиться с этими правилами. Здесь вот написано, что обновлять страницу не нужно. Здесь все автоматически, как только будет возможность сделать вклады. Здесь лимиты обновляются. И ничего здесь сложного нет. В отличие от, например, тех же рыбаков, здесь каждый желающий может сделать вклад, потому что здесь растянуто во времени. И никаких проблем здесь с тем, чтобы сделать вклад, нет. То есть вы заходите в удобное для вас время, делаете вклад раз в сутки или вклады, если лимиты позволяют. И после этого можете зайти уже на следующий день и уже решить, инвестировать вам профит снова или нет, либо вывести уже его. Соответственно, в первые дни, как вы видите, суммы небольшие, поэтому, соответственно, риски практически нулевые. По мере увеличения вкладов, количество вкладов и сумм вкладов, естественно, риски, что очередь остановится, растут. Вот. Но нужно понимать, что будет потом борьба за джекпот по мере его увеличения. И, соответственно, вот здесь время будет уменьшаться джекпота, и вклады уже будут делаться почаще. Вот такая вот очередь. Я думаю, что сейчас отличное время, чтобы в нее зайти, потому что она буквально только стартовала. И 20% профита за сутки – это отличная доходность. И я вам настоятельно рекомендую зайти в нее именно сейчас, пока она только стартовала и риски минимальные. Но все равно помните о рисках, поэтому играйте только на свободные средства, которые вы готовы потерять. Значит, что касается других возможностей заработка на этом проекте, я оставлю ссылку на свое предыдущее видео. Я здесь на балансах деньги не храню, либо вывожу, либо инвестирую сразу в раздел по чесноку. Поэтому посмотрите мое предыдущее видео. Там хоть и дизайн другой, но здесь все возможности остались те же самые. На этом проекте можно зарабатывать как без вложений, вот здесь вот раздел «Заработать», так и инвестировать под хорошие проценты. Я благодарю вас за внимание. Если у вас есть какие-то вопросы, пишите либо под этим видео, либо мне в Telegram. Также под этим видео есть список актуальных проектов для заработка, как без вложений, например, SEO Sprint или соцпаблик, так и инвестиции под проценты, такие как Shara Today. Еще раз спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки или дизлайки. Желаю вам удачи.